Сегодня я прилетел с рабочей поездкой по поручению премьер-министра. Сейчас мы завершили облет у районов, которые пострадали. И наблюдается пока довольно-таки сложная обстановка в Уилском районе. Принято решение, сейчас срочно уже предпринимаются меры по направлению инженерной техники, разрыву перемычек лиманных сооружений, которые были сооружены там, потому что есть угроза повышения уровня воды и, соответственно, подтопления населенных пунктов нескольких ниже по течению реки Уилл. Ну и параллельно мы передали эту информацию, соответственно, вашим соседям. Это территория Атырауской области, потому что большая вода может прийти там, и принимаются меры уже на территории соседнего региона. По данному поселку, то, что мы говорили с Акимом, принято решение уже о возведении 24 домов для тех людей, которые пострадали. Ну, естественно, будет оказана материальная помощь, уже сертификаты, которые более выданы. Работает оценочная комиссия, которая должна завершить в ближайшее время свою работу по оценке ущерба имуществу гражданам. Ну и работа подразделений МЧС и местных исполнительных органов будет продолжена до полного завершения откачки воды из всех домовладений. Поэтому ситуация под контролем. Я думаю, что осложнения обстановки, во всяком случае, мы не наблюдаем. За ближайшие 10 дней практически все северные районы области уже освободятся от снега, и таких высоких уровней расхода воды пока не ожидается. Комиссия жұмысы var. Все, оценку начинаем с фундамента, состояние. Совершенно верно. То есть мы состояние конструкции оценку делаем и, соответственно, Вот все, оценочная компания работает, поэтому я думаю, что в кратчайшие сроки оценку произведут. И акимат будет уже смотреть подрядные организации, ремонт и имущественный ущерб, который получили. Я думаю, в ближайшее время все будет восстановлено. Правило. На поселок опять оттуда приходит, и опять в поселок вода приходит. Да? Поэтому отсюда... Значит, мы ознакомились с ситуацией, которая сложилась в вашем регионе. Ситуация, еще раз скажу, находится под контролем. То, что ваши имущества, дома пострадали, будет восстановлено. Поэтому сначала полностью даму надо посчитать, сколько там, 3-5 километров, буквально вот. а потом... Сейчас 6 человек работает, вполне успеваем, конечно, потому что у нас больше... Сколько проживает в лесе? Трое. Никто не пострадал, не заболел. Но таким решением принял, что ваших детей на время каникул отправить на отдых. Да. В санатории, в лагеря, чтобы немножко и психологически восстановились, и физически, может быть.